Вот он. Успел уже принестись, пока я включила камеру. Ты сотенько сидишь, да? А, тут следы кого? Ворон? Ворон следы. А то, что мы чистили, следов нет. То, что мы чистили. А здесь не замело. Не замело, но трактор вот почистил. Не замело вот так. Не совсем, но наполовину замело. А тут вот надо отгребать. Да хватит тебе уже, хватит буранов. Хватит. Радуется. А то выглянет солнышко. Но все равно ветер не метет. А утром не было ветра. Попросили тебя, дурачка, привязать, а ты вот со мной идешь везде. Сегодня на моем канале 1000-й выпуск моих роликов. Утренний, который я выпустила, а потом еще один к обеду. Так что у меня вот такая сегодня дата, а еще 80 человек и 1000 подписчиков будет. Дороги-то чистые, почистили. Теперь каждый возле своего подъезда, подхода очищает. Какая-то машина, вон, интересная. Сегодня увидела ее. Поехала по Майской. Я по Вишневой иду. Вот так задувает, дует. Так вот ворота все бросают открытые, чтобы продувало. Не задерживался снег, а этот носится. Солнышко в тумане, в снежном. Спину мне сейчас дует. Не знаю, как назад пойду. Так вот, никакого базара там, ясное дело. А сейчас вот с Оренбурга знакомый позвонил с Москвы. Самолет не смог приземлиться в Оренбурге и улетел назад в Москву. Чудеса. И солнышко, и метель такая, сугробы вот. Воскресенье, а люди есть. Базар-то нет, все равно кому-то что-то нужно, а я иду за капустой пекинской. Тебе ничего не купила? Тебе ничего не купила. Вот такая зима. Фух. Я тетя. Света белого не видно. Возвращаюсь уже с магазина. Вот так метет. В нашу сторону не метет. Дороги широкие. Порасчищали, расчистили. Солнышко. Вот опять он побежал. Засранец такой. Вот, а здесь не чищено. Это, по-моему, новое продолжение улицы. Да, не все почистили. Вот. Так. Дует в тебя, да? Дует. Сдувает тебя, рыжик. Сдувает. Далек. И будет сейчас двигаться машина. Если чуть-чуть тормознет, он... Что у нас почти что мирный. Сегодня смотрела своего друга с одноклассников. Видимо. Про мирный показывал. У нас такая же зима. Пойдем домой. Сейчас вот эту кромочку будем очищать. Да, рыжик? Барханы такие красивые. Была зашла уже и снежные. Вот такие красивые барханы.
январь еще, и февраль, и март. Утром чистила, вот, эта тропка не заметена. Сходила ведро, выплеснула с моим этим компостным материалом, так сказать. Утром забыла выплеснуть, а тут вот так уже намело. Солнце всходит и ходит. Есть такая песенка. А вчера шла в баню, какое небо было красивое. Он уже облака видны, тут же и метет. И я не взяла вчера телефон с собой, такая красота была.